Март. Николай Сладков. Голубой месяц март, голубое небо, снега голубые, на снегах тени, как синие молнии, голубая даль, голубые льды, голубые на снегу следы, голубые перелески, голубые канавы, первые голубые лужи и последние голубые сосульки, а на горизонте синяя полоска далекого леса. Весь мир голубой. В марте горят снега, все усыпано солнечной сверкающей пылью, снежное сияние обжигает лицо. На мартовском солнце даже деревья загорают. Тонкие ветви берез становятся бронзовыми, а заросли ольхи – лиловыми. Днем на солнце капель, ночью – звонкий мороз, а на рассвете – морозный пар. Белые березы в седой дымке, как будто это пар от теплого их дыхания, как будто березы дышат. Март голубой на дворе. Пора яркого солнца и полосатых снегов. Зиме конец, а весне начало.